да вызвали хоть нет? С той стороны лей! Блядь, ни одного включителя нет. Ёбаный рот, блядь, а? А мне тоже лей, с той стороны! О, давай ближе! Скорую-то хоть вызвали, нет? Да там живой еще! Нет! Что-то буксировать не надо делать! А да, подъедь, не плохо! Плохо, плохо! Блядь, ни один глушитель не работает, блядь, ёбаный в рот, блядь. Вот я говорю! Газельку, дай, газельку! Блядь, мы его не пытаемся все равно блядь. Че? Открывай, с той стороны лей! С той стороны! Просто дерни! Давай. Давай быстрее забьем, давай, разруки! Просто есть. Давай сюда машину! Машину подгоняй, давай, друг! Лево. Блять, кабина загорелась, все, блядь. А ни один напуститель не работает, сколько дергали, блядь. Секунду выдерни. Все. Стой, вызвука нет. Блядь, здесь же пожарки в колхозе есть, блядь, ёбаный в рот, блядь. Пиздец, блядь.